деформация пошла от клея. Поэтому рекомендуется уколы делать до циклевки. Многие спрашивают, если можно это делать, не циклевая паркет. Я скажу нет. Потому что вот это все надо выровнять потом машинкой. Вот эти неровности. Шлифовать, зашпатлевать, и будет ровно. Если хотим убрать скрип и пустота. Вот видите, я хожу, скрипа нету вообще. Сейчас начнем циклевку.